Что могут рассказать наши ладони о нашем характере? Мы приходим в этот мир с определенной формой рук, с определенной системой нервного снабжения. И форма руки, размер руки, посадка пальцев, все это связано с качествами характера. Типов рук, форм рук у нас может быть основных четыре но они редко бывают чистыми, это огонь, земля, воздух и вода. То есть каждому из типов и форм рук присущи определенные качества. Например, если у вас огненный тип руки это такая долговатая прямоугольная ладонь и относительно короткие пальцы, ярко выраженные линии, то вы всегда будете активны, энергичные, очень сексуальные, но иногда можете быть импульсивны и не выдержаны. И это может проявляться как в позитивном, так и не совсем позитивном ключе. Чтобы знать, как приручить свои негативные стороны, мы можем более детально изучить свои руки. Жду вас на консультациях и на обучении.